Perecodic staromo glagolo. Glagol fingere. Pritvariazza. Mi uge pracadili tacuu costruzio. Fare finta di. Dielat vit. Sclagolam. Fare dielat cacnatus. Non mi padom succestite ne vit. No, mosne sposa della colpi pritvariazza. O. Isli. Какое управление после fare finta di ставится однозначно глагол. Дет вид, потом глагол, второй глагол. Финджер не обязательно. Финджеры, после финджеры могу ставить второй глагол, могу ставить местенение, могу ставить существительное. Если использую второй глагол, управление тоже этим глаголом, как и этой конструкции будет «ди». Притворяться. Там только существительное. No. Еще раз. Fare finta di допускает только глагол. А fingere допускает все. Глагол, местоимение, существительное. Если используем второй глагол после глагола fingere, тогда управление глаголом fingere будет «ди» как у конструкции fare, finta. Пример, давай. Я сделал вид, что все понял. Окей? Фингу. Минуточку. Я это хочу сейчас перевести. Я сделал вид, что все понял. Хочу финта. Я сделал это прошедшее время. О! Факто. Факто. Finta di capire. No. Ma minutosco. Я сделал вид, что я понял. Не требуется infinitiv. Но это относится к прошлому. Требуется прошедшее время infinitiva. Di aver capito. Я сделал вид, что я понял. Bene. Ho finto di aver capito. То же саме di і потом infinitiv здесь, поскольку относится к прошлому, тому що случилось раніше, e disposa in precedere infinitiva. Bene. Anak, относите на конструкции fare finta di, здесь я могу обязан остановиться здесь, потому что нет других примеров. То есть fare finta di допускай только второй глагол, и все. Но используя глагол fingere, я могу использовать существительные или местоимения. Например, ho finto. Давай настоящее время. Фингу. Ла. Станкетца. Фингу ла станкетца è come dire фингу di essere stanco. Притворяюсь, что я уставший, устал. А здесь притворяюсь усталостью. Усталостью. Старостью. То есть, использую существительное тогда. Предлог в виде местоимения или в виде управления не используется. Или, допустим, хочу сказать, что я притворяюсь быть тобой. Бывает такое. Ми фингу
te, здесь на самом деле использую возвратного, не фингера, фингерси, потому что я притворяюсь себя, если притворяюсь, что я являюсь кем-то другим. Mi fingo te, поэтому предлога опять нет. Fingo di essere te. E si faccio sposo. Questa è proprio i buchi. Mi fingo di essere te. Pritvariaj bit taboi. Pritvariaj sto ja taboi. Sto ja. Являюсь тобой. Поэтому при втором глаголе появится предлог «ди». Если ставим существительные или местоимение, нет предлога в виде управления. А теперь проспрягаем глагол «фингер». Это правильный глагол второго спряжения. «Фингу». «Си». «Финги». «Фингжи». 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 «Си». «Фингиамо». «Но». «Фингжамо». «Си». «Фингжамо». «Фингжете». «Си». «Фингжано». Не так произносится. «Фингжа». Не так произносится. «Фингано». «Фингано». Это как «леджере». «Легго». «Фингу». «Леджи». Fingi. Bene. Дальше. Ближайше прощащее время. Я уже показал тебе, что вспомогательный глагол. Essere. Какой essere? Ho finto. Avere. И, кстати, причастие неправильное. И уже написал. Finto. Неправильное причастие этого глагола. Into. Finto. Ho finto? Sì. Finta? No, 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 no. Ah, è finto? Eh sì, prispamagato una gola vera in eminenza. Ho finto. Ho finto? Hai finto? Sì. Ha finto? Sì. Abbiamo finto? Bene. Avete finto? Bene. Hanno finto? Bene. Дальше. Будущее простое. Futuro semplice. Finterò? No. Это fingere, no fintere. Fingere. Fingo. Ma fingo è настоящее время. Ero a canzagne. Fingerò. Не так произносится. G. Fingerò. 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 Sì. Fingerai, fingerai, sì. Fingeram, fingeremo, fingerete, finge, finge, go, no, fingono. Ma fingono, è una stessa scelenia. Eranno a canciani. Fingeranno. Ni tak presnosica, как мороженое. Renno. Как мороженое на итальянском. Ice cream. Maischi in inglese. Gelato. Gelato или gelato? Gelato. E тогда fin? Fingeranno. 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 Хорошо. Imperfetto. Fingevo. Sì. Fingevi. Sì. Fingevo. Sì. Fingevo. Vamo. Sì. Fingevete. No. Fingevate. Sì. Fingevano. Fingevano, fingevano. Bene. Дальше. Настоящее время условного наклонения. Fingerei. Bene. Fingeresti. Sì. Fingerebbe. Fingeremmo. Fingerete. No. Reste. Sì. Fingerebbero. Fingerebbero. Bene. Прямую форму повелительного наклонения. Притворяйся.
Fingete. No. Fingi. Fingi, sì. Finge. Bene. Давайте притворимся. Местоимения нет здесь, Финджамо. Финджамо. И давайте, ребята, притворяйтесь. Финжете. Финжете. Bene, bene. Хорошо. Косвенную форму паралита накрынения. Притворяйтесь, уважаемые. Fingeva. Ma fingeva è imperfetto. Finga. Finga. Appustani, pritvariezza. Fingeva. Natalia. Natalia. Здесь решение только но. У. В, точнее, в косвенной форме повелита наклонения только два лица. Третье лицо единственного числа и третье лицо множественного числа. Третье лицо множественного числа имеет, разделяет такую же форму с третьим лицом единственного числа, но добавляется «но». Мы только что сказали, что пусть он... притворяется, что притворяйтесь, уважаемый, будет финга. К этому добавляется слог но, и получается уже третье лицо множественного числа. Фингано. Фингано. Всегда так. Бе. Конжунтиво презенте. Три раза одинаково. Финче. No, è da oltre la specie, farò la specie, mi pierdo qua. Finga. Finga, tre rasa ne budin paftariat. Dalce. Fingiamo. Sì. Fingiate. Bene. Fingano. Fingano. Bene. Congiuntivo passato. Tre rasa di nakava. Fosse. No, no. Abbia. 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 Причастие написано на доске. Finto. Finto. Abbia finto. Abbia finto, abbia finto. Bene. Дальше множественное число. Abbiamo finto. Sì. Abbiate finto. Sì. E abbiano finto. Bene. Congiuntivo imperfetto. Fingessi, bene. Fingessi, fingesse. Sì. Fingessiamo. No. Fingessimo. Bene. Fingeste. Sì. Fingessero. Как мороженое на итальянском? Fingessero. Fingessero. Bene. Congiuntivo trapassato. Я жду. E no, perché mo sono pronunciato il passato, un intrapassato. Sto vi spiegato glago. No, mi nada меня спомагати не гол. Sto vi spiegato glago il preprascession времени спа. Avessi. Finto. Sì. Avessi finto, avessi finto. Bene. Avessimo finto. Sì. Aveste finto? Sì. Avessero finto. Bene. Gerundio presente.
Pravilni glagol starog spraženja iz sete točke zrenja. Gerendo. Slišком длинна. Нету R в основе глагола. Fingendo. Ma prosti. Fingendo. Fingendo, fingendo, fingendo. Beh, prascesce время dei причастия? Essendo. No, spammagati in glagola avere. Avendo. Sì. Finto. Avendo finto. Bene.